лежит моя собачка, которая вас всех любит. Вон там, хороший. Я очень-очень люблю АСМР смотреть. Ну, сегодня я сама его буду показывать и делать вот так. Так, первый триггер. Вот давайте сначала буду рассказывать. Я одета вот в такого пушистого единорожку. Она мне вот такие отчеты. Да, ну ладно. Смотрите, какой. Вот такой я единорожка. У меня здесь есть гирлянда, которая сверкает ради вас. Мои ребятки. Первый триггер у нас будет вот такой вот. Ой, фу, уже второй. Такая вот линеечка. Тут надпись. Бобровская Александра. Первый В. Но я уже не в первом. Смотрите, какой у нас есть карандашик. А тут появился красивенький блокнотик. Давайте посмотрим, как этот карандашик рисует. А теперь у нас, я уже запуталась, какой триггер. Ребята, для триггера надо включить свет, потому что я уже, честное слово, ничего не вижу. Как светло стало. Ёлочки-палочки.
знаешь, что это СМР получилось. Не такой уж и СМР прям. Но извините, пожалуйста, я только начинающий, СМРщик. Я не знаю, как это сказать, но простите меня, пожалуйста. И соседи у нас там вообще неугомонные. То у них что-то падает у верхних, то, который там за стеной, у них что-то, я не знаю уже, то они орут. Извините, пожалуйста, но в следующий СМР попытаюсь сделать получше. Всех люблю, всем пока.